Вітаю в прямому ефірі каналу Експресо, як завжди, о дев'ятій вечора. година Годиначе говоримо про головні події та явища дня. Що минає сьогодні? Це п'ятниця, 22 травня. Читаю стрічку новин з полону. Звільнено командира 90-го батальйону від 81-ї бригади Олега Кузьміних, який захищав Донецький аеропорт і потрапив до підрозділу під головуванням так званого гіві. Відео облетіло тоді весь світ знущання над українськими кіборгами, які були захоплені в полон в Донецькому аеропорту. І разом з Кузьміним, як з Кузьміних, як повідомляють українські волонтери, ще сьогодні була звільнена ціла група українських бійців. Про ситуацію на сході будемо говорити сьогодні з гостями нашої програми. Почнемо також з результатів Різького саміту східного партнерства. А гостями програми нашої сьогодні стануть Олександр Дроздик, нардеп від фракції Народний фронт, голова підкомітету з питань регулювання трудових відносин та зайнятості населення комітету ВР з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення Семен Сменченко, Нердеп фракція об'єднання самопоміч, перший заступник голови. Ви комітету з питань національної безпеки і оборони Кирило Сазонов, політичний оглядач, редактор видання Данецькій вісті», і Єгор Фірсов, нардеф від фракції блок Петра Порошенка, голова підкомітету з питань економічного співробітництва і зони вільної торгівлі між Україною та ЄС в комітеті ВР з питань європейської інтеграції. Вітаю всіх, дякую, що прийшли, добре, пане добре, Семену. Добре. Ця, ця інформація анонсував сьогодні Петро Порошенко. Що Олега Кузьміних буде звільнено? Ну наскільки вона є позитивною? В піднімає бойовий дух, можливо, українських військових там і дуже багато хто хвилювався, що. Кузьміних і українських військових, щоб не обміняли на тих спецпризначенців російських, яких сьогодні суд дав їм два місяці ув'язнення. Чи слід обмінювати цих військових на українських полонених, які по той бік кордону? на вашу думку? Для сім'ї полковника і для тих людей, які переживали це практично вся Україна за його судьбу, звісно, це позитивне. Збиття. Для мене позитивним собиттям буде розслідування о причинах того, що случилось в аеропорту. наказание виновных и э, командование, постановка на командование тех людей, которые будут приводить к военным победам страну. Э, и это будет позитивом. Значит, что касается обмена пленных, ну, вы знаете, э, я думаю, что нам стоит четко заставлять ту сторону придерживаться Минских соглашений и международными заявлениями, и использовать там посредников, потому что всех на всех обещали обменять еще в прошлом году. Поэтому я не думаю, что грушников стоит обменивать, это слишком ценный материал для пропаганды, в том числе для того, чтобы правдивую показывать на Запад картинку, что происходит. Я думаю, что требуется на Минские соглашения вообще-то уже немножко обновить состав участников. Вот Мы будем выступать от нашей фракции, чтобы туда поехали несколько депутатов, которые могли бы этим переговорам придать дополнительный динамизм. Ну, а вообще, конечно, я истосковался по позитивным эмоциям. Я очень рад, что мужественный военный, который действительно себя вел очень стойко в плену, сейчас будет вместе с нами. Я, у нас много бойцов с батальона были освобождены. Я знаю, что такое находиться там. Поэтому я очень рад за його сім'ю. Дякую. Гор фірсу. Чи чи слід э, цих рушників, яких захоплено було цього тижня, обмінювати в рамках формату всіх на всіх? Чи це якісь ну окремі люди, і треба з ними окремо поводитися? Знову нагадаю, сьогодні суд дав два місяці арешту цим людям. Ну я на підтримую ідею того, щоб обміняти цих людей ну. Если их можно так назвать людьми на всех военнопленных, по, по которых по нашим подсчетам около 400, да. Плюс ко всему, как бы высказалась такая идея. Да, обменять в том числе и Надежду Савченко-Сенцова. Другое дело, что ну, это, это как бы идея весьма теоретична и я практически не верю в ее реализацию. То есть я думаю, что у задержанных грушников будет отдельный статус, над ними будет суд, будут взяты соответствующие свидетельства, комментарии, и они будут как-то какое -то такое себе публичная площадка для того, чтобы смотрели западные партнеры на их свидетельствования, были они действующими грушниками, там в отставке проходило соответствующее расследование. И мне кажется, что российская сторона и сторона ЛНР таки не пойдет на вот этот полноценный... Ну, из информации украинских войсковых, они был украинского воина под час этой боевой газеты. Я хочу добавить, что нельзя переоцени... недооценивать эмоциональный фактор воздействия на западных зрителей, потому что мы знаем, что там сейчас общество такое телевизионное, развлечений, и когда э, российские военные в шоке от того, что их жены от них уже, по сути, отказались, вот эти эмоции, они лучший способ донести реальную правду, чем просто сухие строки. Это очень ценно люди поэтому Я думаю, що однозначно над ними должен бути суд, суд быть публічним, все должно транслюватися і польза для страни будуть ну, іншим. Хочу сказати, що сьогодні в Толіаті затримали знімальну групу одного з українських телеканалів і телеканалу Дощ російського. Вони якраз поїхали шукати цих дружин, затриманих в Україні, заарештованих сьогодні спецназіців, спецпризначенців, сержанта та капітана. Кирило Сазонов, чи слід обмінювати, наприклад, на Надію Савченку цих людей чині. Ну Надежда Савченко это для нас особый человек и, наверное, нет цены, которую не стоило бы за нее заплатить. Но по поводу задержанных грушников, насколько я знаю, пока это еще официально вроде не видел нигде, э, товарищ капитан поет замечательно, он рассказывает замечательные вещи. Он оказался не просто боевым офицером, он оказался приближенным к штабу и он называет фамилии, явки, пароли, даты. Он называет такие вещи, что он, наверное, очень не хочет, чтобы его выдали и поменяли. Пане Олександре, ваша оцінка того, що відбувається з обміном і взагалі з затриманими цими спецпризначенцями російськими? Я вважаю, що цих спецпризначенців потрібно судити згідно нашого законодавства, оскільки вони дійсно вчинили злочин. Що стосується обміну, ну вирогідність, якщо дійсно буде, буде такі домовленості, обмін в тому числі Надія Савченко, Сенцов і всі інші. То теоретично я вважаю, що це можливо, оскільки дійсно ті люди вони дуже багато вже страждають там, і їх потрібно будь-якими засобами звільнити з полону Російської Федерації. Однак дійсно я погоджуюся з тим, що ці люди вони дуже є цінними для нас, вони як я вже розумію, мають досить серйозну інформацію, яку можуть нашим слідчим розказати. І дійсно є дуже велика загроза, в тому числі для їхнього життя, якщо буде здійснений в тому числі, і такий обмін і інше. Я думаю, що вони самі не захочуть. Але тим не менше кажуть наші військові, що подібні захоплення російських військових і спецпризначенців, в тому числі відбувалися. Їх було захоплено кілька десятків, там, до ста людей. Но почему именно сейчас, господин Семенович, именно на этих двух и раньше их просто е, тихенько обменивали на наших полонах, почему сейчас не обменяли вот так вот тихенько, как и раньше? Я хочу сказать, что анализируя, какие цели ставит Россия и достигает ли она их, я, к сожалению, хочу констатировать, что одна из целей, одна из целей Россия достигала практически полгода. Она не хотела, чтобы были представлены доказательства для юридических органов и Европейского Союза, и международных, о присутствии иностранных войск, о присутствии российских войск на территории Украины. И, как мы видим, была возможность раньше все это раскрутить. Сейчас почему? Потому что сразу же эта запись попала в интернет. Она сразу попала, я помню, там, по -моему, Борису Филатову, еще к нескольким блогерам. И уже потом на этом стали пиариться все, кому не лень. И это невозможно было скрыть. И я хочу сказать, что однозначно нам рано или поздно предстоит расследовать, а по какой причине все вот эти захваты, они не приводили к выходу в доказательства. По какой причине у нас совершались разные чудесные вещи, когда сливалась информация из генерального штаба, когда родственники тех генералов, которые в России у нас сейчас служат, спокойно служили в наших штабах. И я хочу сказать, что именно для подобных расследований парламентариям нужен сейчас закон про темчасовые сличия комиссии. Однозначно нужно не переворачивать страницу прошлого, пока мы не поставим точку в этих всех вопросах. Я думаю, що случайність і реакція общества вивела все це в топ новості. І це невозможно вже далі було скрізь. Дякую. Ну От ви про відео згадали. Давайте подивимося ще одне відео, яке сьогодні вплило в мережі інтернет, дякуючи громадському телебаченню Донеччини. Вони прийшли на сесію Слов'янської міської ради і побачили там такого собі помічника місцевого депутата міського слов'янського депутата звати Анатолій Бовздаренко, Він член комуністичної партії України, там у фракції знаходиться. А помічника звати Сергія Лимар Сергій Лимарів. І ось така дискусія. Між журналістами і Лимарівим відбувалося прямо в сесійній залі Слов'янської міської ради. Будь ласка, віду. Я помощник Я, я музаду, дорогої. Да, там з Росії приїхали. Да. А ти, ти предатель, да? Ти уплут до своїх. Паніш. Ти ж мене знаєш, я ж порядку. Ви, ви теж укрито, так? Да? Нет. А где вы? Я хочу, чтобы вы вышли быстрее, уйдем, понимаете? Уйдем, уйдем, Мы потеряли Донбасс давно. С вами разберемся. С вами, давно. Разберемся? С вами Донбасс. Донбасс. уйдем. Давно да. потеряли мы Донбасс давно. Может, вы потеряли. Ваши же Донец бежали. Вы, вы потеряли, вы все потеряли. Да, нет, ваши же Донец бежали. Мы ж пока, мы ничего, не потеряли. Не потеряли. Мы ж пока ничего не потеряли. Мы ж пока воюем еще. А, а вы все ждете сидите. Ждем. И не дождётесь. Да. Не дождетесь. И вас выметут, выметут. Не дождетесь. Не дождетесь. Вы как грязь. Вы грязь. Вы грязь. Вы не люди. Грязь. Да, грязь. это мы это это вы с Пановаревым, это вы с Губарем, да. с Пановаревым и то, что вы говорите. Да. Да. Хотели на халяву автоматом себе взять чуть-чуть, да, от жизни, а, конечно, что неудачники, да. а не а получилось что-то. А вы лезали американцам, да, черную а американскую. Мы, а а лежит, мы до сих пор лежим, да. Чище, чем у Панамарьова. Чище, чем у Панамарева, да. Там жрут другое, да. Пономарів жрал говно. Вилізай. Подливши. Подлив. Історія не страшна. Поздарен. Подаренка. Нормальний мужик. Поведене Тюремний термін. Чи ні? Да, ну, естественно, он наговорил разного рода глупостей. Тут нужно, знаете, сказать одно. С одной стороны, правильно делают журналисты, что как бы публикуют такие, подобные ситуации. С другой стороны, знаете, иногда, может, зритель, который сидит в Киеве, во Львове, смотрит на подобную ситуацию и думает, да что там, там в Донецке, наверное, все такие. Неправда. И вот здесь очень можно связать, связать эту ситуацию, да, с контекстом местных выборов в будущем, что в Донецкой области они как-никак когда нужны, актуальны, чтобы перезагрузить систему органов местного самоуправления. И, кстати, я убежден, вот убежден, что в Краматорске впервые за всю историю, скажем так, независимости Украины и существования Донецкой области, впервые будет сформировано демократическое большинство. То есть демократы там в лице блока Петра Порошенко, самопомощи, даже самопомощи Народного фронта впервые сформируют в местных советах э, ну, Краматорск, уникальное место для Донецкой области. Воно завжди было, ну, трошечки відрізнялося своей громадской думкой и своим демократизмом. Словянск трошки иначе. Вин. Меньше интеллектуальный и больше-таки прорегиональный. Я Другой, но в любом случае конфигурация и политическая карта, скажем так, политических игроков существенно изменится в проукраинскую сторону. Несмотря даже на то, что у оппозиционного блока, так называемого, в принципе, на основе протеста, так или иначе может растереть их. Но карта изменится в любом случае. Я могу привести несколько примеров. Но слушайте, у нас процента 2-3-4 всего лишь отдавалось как бы демократическим силам а все остальное расписывали между собой партии регионов и коммунистическая партия. Такого не будет. И оо, вот самое главное, чтобы гражданское общество и представители гражданского общества не в Донецкой области не боялись идти во власть, шли во власть, ну и, скажем так, занимались проукраинскими компетентными делами. Ну, згадати, дела. про Краматорский, я помню выборы в 2004 век, третий тур, честный, который был, так, Ющенко против Януковича, так, туди, если в целом по Донецкой области показники Ющенко были максимум 5%, то в Краматорске было 10%. 50 за да. 50 10%. В да. Все Краматорск все время был демократическим, но я хочу сказать, что э, и Мариуполь стал, скажем так, в демократии продвинулся. Не могу сказать, что там Ющенко сейчас набрал 50 процентов. Ющенко сейчас бы набрал меньше одного. Но тем не менее про украинская направленность, про украинские силы там представлены и. Э, я я раз, думаю, раз, что дякую. за Сазон, Вот мы женщины, Вот вы пришли сегодня в вышиванке. Вчера у нас был день вышиванок, и вчера читал на фейсбуке. Я напоминаю. Який дописував, жінка писала, що е, ви б е, зараз би вийшли б би зі мною разом на вулиці. Вона ще про ще про Краматорськ писала, вже не пам'ятаю, у вишиванці разом зі мною, і ви б е, подивилися, які погляди на мене дивляться. Не завжди привітні і не завжди дружелюбні. Що дуже багато ворожих людей, які тільки і чекають повернення, як у цей Лимарів, людей з автоматами, які втекли з Слов'янська разом з Гіркіним в Донецьк, тоді рік тому. Правда, це чи ні? И это тоже правда, да, и депутаты есть. Я вообще, ну, оптимизма Егора не разделяю. Егор, проходил ты не одни выборы в Донецке. И прекрасно помнишь, что реальное количество проголосовавших не имеет никакого отношения к конечным результатам. Никакого. Нарисуют все как надо и парламентские выборы это доказали. Звигильский, за которого проголосовало там сколько? Тысяча человек? Тысяча триста. Стал депутатом. Муж Королевской стал депутатом. но с другой стороны, я тебе и контраргументы могу привести. Mm -hmm. Есть такой э, народный депутат Лубинец, да, Дима, который выиграл в Донецкой области с проукраинским настроением Одно исключение. по Волновахе. Но, тем не менее... В Краматорске сидит губернатор, сидит администрация, замы кто? Мы всех их помним по администрации, Ну, кстати, заместитель э э регионал, первый заместитель Кихтенко, он был уволен. Вот, кстати, кадровый момент тут тоже очень нет. важен. Я единственное перебью, буквально сделаю в ремарку. Вот в, прошел год конфликта, да, в Донецкой области на самом деле очень мало что изменилось. Единственное, кое-как действительно меняются кадры. Есть начальник милиции Амброскин, который действительно активно информирует и в Фейсбуке, ведет информационную политику, зачистил э МВДшников, все Сепаратистов артистов всех. Э, достаточно, но ну, я думаю, к, к его деятельности мало у кого есть вопросы. Э, согласен, Кихтенко есть много вопросов, но тем не менее какая-то ротация, она все равно пошла. Да, действительно, нужно привлекать и молодежь, патриотические кадры, нужно предпринимать патриотических предпринимателей, которые, к сожалению, не хотят эти власти. Они помогают, они волонтерствуют, они готовы там, помогать всеми силами, но нести ответственность и работать в статусе зама губернатора за 3000 гривен, они, к сожалению, не хотят. Дякую, СМС, несколько ремарок ну, действительно многие представители областной администрации катаются к своим семьям в Донецк на выходные и говорить о какой-то серьезной проукраинской позиции в данном случае не приходится, я в это просто не верю я слышал аргументы, помогите нам а то иначе люди возьмут автоматы от заместителя Донецкого губернатора на совсем недавних дебатах я знаю, что и в Мариуполе и в Краматорске повсюду под видом украинских патриотов не всех, но очень большие такие есть сейчас тенденции. Заходят под видом волонтеров, под видом патриотов те же самые регионалы. Те же самые люди, которые финансировали и целовались с ДНРовцами. С одним я соглашусь, что все равно будет позитив. Будет чуть больше представителей Украины. А мы не можем говорить о том, что мы можем победить вот так на раз. Это нужно серьезно менять менталитет. Поэтому позитива Полного я не ожидаю. будуть очень серйозні проблеми, фальсифікації будуть заході під видом патріота в ті ж регіонали, але явно представність адекватних людей увілічиться. Дякую. пане Олександр, як саме менталітет поступово змінювати? І, і державі, і нам з вами, депутатам, громадянам, в тому числі. Ну насправді дійсно я погоджуюсь з тим, що перезагрузку там місцевих рад необхідно робити. Але мені важко сказати, наскільки ну, оцінити, наскільки ця перезагрузка. Призведе до о, набагато там збільшення проукраїнського там представництва, оскільки дійсно в е мене також є дуже багато там знайомих в Донецькій області. Багато хто в Маріуполі проживає, хтось ну, більшість вже в Маріуполі, тому що вони покинули і Горловку, і Донецьк. Але вони роз, мені е, кажуть про те, що проукраїнських там, на жаль, все ж таки е, стало трохи більше, але недостатньо. Дуже велика кількість людей, я погоджуюсь тут з Семеном, е, під виглядом проукраїнських е, там, волонтерів і інших, е, насправді вони, е, вони розділяють іншу думку. І вони більше направлені на приєднання і якісь дії на підтримку Російської Федерації. Дякую. Тому це дуже важко зараз оцінити наскільки це буде ну, зміниться, але це потрібно робити. Звичайно, і представництво нам потрібно частіше. туди їздити, в першу чергу, інформаційно. Пропаганда у нас дуже слабенько зараз там проводиться. Телебачення там ну, шо, ну, Наш канал там э, функционирует, э, крил, в принципе це, ментально, это чисто по Донбаске. Там всегда люди поддерживают власть. Вот сейчас власть украинская, поддерживают украинскую а Завтра власть изменится, будут поддерживать иначе. Банду, жмет, они начинают уже ненавидеть. вспышки вот эти протесты были во многом все-таки социальными, правильно? И сейчас не вопрос, как Семен говорит, зайдут под, под другими знаменами, сядут та же банда, скажет: "Так, теперь вы оппозиционный блок, ты пойдешь от Порошенко, ты пойдешь от волонтеров, ты пойдешь того". И зайдет та же банда, и также будут кровь из людей под другими знаменами, и народ будет только ненавидеть хоть, эти партии. Короткая ремарка. принял решение не идти по всем округам, а идти только по тем округам и тем территориям, где есть надежные люди. Потому что вот эта мимикрия, она принимает чудовищные уже размеры. То есть такое... Ну, буквально хочу сказать несколько ремарок, даже индикаторов. Первый индикатор, вот может где-то буду здесь в какой-то степени агитатором самопомощи немного. Вот я уверен, что самопомощь в Донецкой области пройдет местные советы. Вдумайтесь, самопомощь, где лидер, скажем так, Львовский, да, про Западной Украины, все равно люди из Донецка будут за него голосовать. И второй момент, может не в защиту Донецкого губернатора, но тем не менее ради объективности нужно сказать, что в Донецкой области одна из самых сложных проблем в Украине. И закинув туда губернатора и переложив на него всю ответственность, скажем: мол, мол, вот ты отвечаешь за все, это тоже неправильно. Извините, у нас в Донецкой и Луганской области, Яценюк, ни разу не приехал, не пообщался с людьми. Это тоже большой вопрос. Украинская-киевская власть. Ну, и Порошенко тоже, по-моему, разу туда... не был был, был, был. Даже в Краматорске после того, как его сразу так, обстреляли. Было. Понимаете? И в Мариуполе, я ну э, просто в них выгодная ситуация, в них немає своих представителей в уряде, и они так не в коалиции, але разум с тем можуть критиковать уряд, то их там я сейчас больше и говорю тут можно говорить о разных помните, конфигурациях, я больше говорю о мнении избирателя, который голос, отдает свои голоса за представителя как бы западной Украины, вот в чем а важно. Зачем? Я, зачем Донбассу? Вот, скажите мне, Егор, помнишь ты про я удар, скажем, вопрос. когда а как, э, были мажоритарные, к Егору? Вопрос. Вот. Когда были мажоритарные выборы в Донецке, помнишь, пять округов поделили пять региональных кандидатов. Порно побеждает. И самый слабый округ это Ленинский район. Это Ландик, владелец холодильников да. и всего. Валентин Иванов. Он шел последний раз, он уже не очень хотел, и он набрал эти свои сколько смог, меньше всех остальных. Вот, потому что шел последний раз. И ходили разговоры, но ты их правда не подтверждал. Тогда что сюда приедет. Э Владимир Кличко и пойдет как представитель брата по мажоритарке. Естественно, он победит Ландика, просто выйдя на улицу. И он не приехал, а было бы здорово. Представляешь, народный депутат от удара Владимир Кличко из Донецка. Это было бы супер, но никто не возвращаться в прошлое, и фантазировать, как я даже не представляю, как там Владимир Кличко победил бы на самом деле Ландика. Может быть, физически, конечно, победил. Но я бы сейчас просто понимаешь, я понимаю, что немножко тут ты мыслишь старыми категориями. Это, ну, это местные выборы. Понимаешь, тут вопрос: местные выборы, что нужно взращивать. И по сути, они есть, эти местные, эти местные лидеры, которые должны идти мэрами городов, депутатами местных поселковых городских советов. И это очень важно, я чтобы вас они вас туда... У меня есть рецепт, Каким образом можно резко изменить ситуацию? То есть, нам нужно явно немножко другого человека на э, руководителя области. Поэтому я обращаюсь к Петру Алексеевичу Порошенко с предложением: Нам необходимо поставить туда Егора Фирсова. Я, кстати, не шучу. Я не шучу. Потому что нужно человека, который действительно видит будущее, который не принадлежит к старым вот этим всем кланам, и на ним не давлеет вся эта старая модель управления. То есть, пожалуйста, принимайте решение, потому что без помощи центральной власти там все будет идти... Я, Хочу сказать, что много гостей нашей студии сейчас поседают Високі державні посади, так що не виключено, що майбутнім губернатором Донецької області може стати ігор Фірсу. Зараз ми перерваємося на коротку рекламу. Залишайтеся на еспресо, Відразу після неї покажу дуже цікаве відео, яке стосується так званого міністра освіти, так званої ДНР чи ЛНР. Я вже не пам'ятаю, ЛНР здається, яка разом з Грішмою втікла в невідому напрямку і тепер її розшукує так звана прокуратура, так званої ЛНР. Залишайтеся на еспресо.